Зараз, що ми їдемо до нашої команди в Україні, і ми дуже очікували зустрічі. Ви будете знати, як вашого старшого звати хлопця, і там будете бавитись в волейбол. грати. Ти ко мне йдеш. Все, давайте по черзі, Юра, ти перший. Три штаря. Ні-ні, ми запам'ятовуємо. Мене Женя. Женя, приємно. Женя, давай як звати? — Ісак. — Сак. клас. класс, класс, Дайте мені. — М'яч тим. Мяч, дати? Раз. Парні. Серий. Серий. ти м'яч. Бери мячик зверху. Давай, віддавай. Віддавай. Давай. Руками, руками. Давай, хай він пробує по черзі, да? Давай, давай. Ууу, молодець. У, -у, -у молодец. В мене вдома там де на ренці. Вокруг мого будинку теж живуть багато дітей. І в основному, коли я там ще жив, то багато мені просто справляли своїх дітей. І я, коли йшли на роботу, я з ними грався цілими днями і мені це подобається, скажімо так. Давай. Нічого, нічого, нічого. Ми чекали цей день, що і грати в борт. Давай, руками відбиваєш? Готовий? Давай. <плес> Як тебе звати? Іди сюди. Привет, Артем. Меня зовут Женя. Давай, ты будешь мячик, а ты будешь ты его, да? Ловишь, точно? Давай, по черзі, Молодец. Давай, твоя черга. Не, ну, конечно, нравится. У меня самого есть как бы ребенок, и играемся с ними. Что... Поэтому для... Это меня как бы не новшество. С этими детишками мы учили подавать, не подавать, пасовать. Щоб навчили зверху пасувати вот, сверху, знизу. У нас є знову є певні гравці. Є перші темпи. Це такі високі гравці, як я. Я в центрі граю. Є зв'язки. Це стрізуючі, зв які, які пасують дойгровчики. Вони також приймають, але вони нападають тільки з краю, можна так сказати. Я в серединці, а вони з краю. І є діагональні. Я зараз вам можу пасувати в серединці, як в центральним. Ви будете. Бити з серединку, можу як, як з краю. ви будете як діагональні, як до Як вам краще буде, як вам легше, так і зараз попробуємо. Футбол, кулася, вони копають. І баскетболь побачать мене роблять. А голова? А ну покажи. Я бы с удовольствием, чтобы Санта-Клаус волейбольные мячи всем детям подарил, чтобы все могли играть в волейбол. Хотела закончить да, цей спортивный рик на мажорной ноте. Не будем скрывать, что парком это лидер чемпионата, и мы как бы готовились к этой игре. Хотели показать ну, достойную борьбу, может даже и выиграть игру. В первом матче, скорее всего, новаторная игра не сложилась. Они допустили очень много своих ошибок, и поэтому мы более уверенно виграли в першу день. Вони краще грають за мене, набагато краще. Я граю за свою команду, стрію до США. Е, ну, ми вже виграли, ми зайняли третє місце. Я хочу навчитися, як вони подають подачі, як вони стають, знати суть гри. Під номером 15 він пасує. 15-й в нього дуже гарні подачі і паси. Не знаю, Може є подобається чимсь, Подачу просто подавав. Хороша, дуже на початку наші кажуть, якось не дуже йшли, але їхні зібраність ми просто вразили. Я б не сказав, що то було так легко, не дивлячись на рахунок. Вона добра команда, сплачена. Ми ну, цікаво, де коли подивитися на інші види спорту, ми зрозуміли, що ми багато правил не знаємо. Хоча думали, що орієнтуємося. Тут виявляється якась паличка на сітці стоїть, мало виходити Можна нас взагалі перший раз, тут у Львові на волейболі нас запросили, дали нам запрошення, щоб наша команда відвідала їхній останній, я так розумію, тур в цьому сезоні. Тому цікаво, доволі цікаво. і Мені подобається. Ребятам, может, Еврокубок сказался, может, какие-то, я не знаю, игры, там, у нас много пятихаток всяких. И так получается, что ребята все уставшие, видно по лицам и вообще по физическому состоянию, очень тяжело. Уже, как, скажем, создается уже характер, и рисунок нашей команды, уже он, он виден, да, и... И думаю, что мы двигаемся в правильном направлении. Второй матч получился намного лучше, чем первый. Сегодня мы сыграли гораздо лучше. У всех элементов вчера ничего не получилось. Но сегодня боролись, но команда какая-то уставшая. Ради этого мы играем, чтобы нравиться болельщикам, чтобы они приходили и смотрели наши игры. ці спокійно, без напруги, без валідолу на, на рівні, на рівні. Після цього туру нам дають невеликий відпуск. Вот, хто не попадає в зборну, буде можливість немножко відновитися фізично, також морально віддохнути. І після Нового року там з 3 числа ми вже починаємо повноцінну підготовку. Я думаю, ми можемо занести цю гру до себе позитивний актив. коллектив хорошо, но все уже понимают полностью, какие у нас требования, какие у нас цели, к чему мы стремимся, какой у нас стиль, стиль работы. Да, я думаю, что сейчас уже у игроков вопросов не возникает. Да, все, все уже понимают, какой у нас стиль жизни. Mm -hmm. Да. Ну, оправдывает, не оправдывает. Я думаю, что э, мы справляемся да, глав... Э, своими заданиями. Главное, чтобы Игроки, что те, которые все пришли и которые есть, они ну, имеют желание развиваться. Потому что без желаний развиваться, ну, ничего не получалось. Главное, что я хочу увидеть у своих игроков, что они думают, что они делают, что они отдают отчет о том, что они дел делают. И очень важно, чтобы игроки занимались собственным анализом, анализом своих действий, чтобы все, что они делали, проходило но через анализ и через понимание, почему именно так они должны делать. Самое важное для нас, что наша игра развивается, что мы с, с туром на тур демонстрируем все более зрелый волейбол и, более, в первую очередь, более понятную игру для себя, что мы все больше понимаем друг друга, что все больше... Мы ну, умеем использовать те сильные стороны, какие, которые у нас есть, и где-то, наверное, и прикрывать те слабости, которые у нас есть. То, что нет локомотива, это минус для украинского волейбола. Но при том появились команды, да, которые имеют желание да, и подняться в Суперлигу, и бороться в Суперлиге. И, может быть, где-то появился шанс для других команд. Побороться за не только за призовые места, но и за чемпионство. Уже третий год подряд, когда мы играем в Еврокубке. Играем в Еврокубке, один из наших основных игроков. Игрок основного состава получает травму. Я до этого на это не обращал внимания, но это значит, что мне где-то надо над нашей психологией поработать, чтобы таких э, случаях больше не повторялось. Да, потому что получается каждый год один из основных игроков выпадает, и это оказывает на нас слишком большое психологическое давление. Да, и почему в конце концов получается, что не можем с этим справиться и проигрываем. Я уважаю всех противников полностью, но таких авторитетов, что вот этих мы не обыграем, такого нет. Потому что мы же профессионалы, и, да, и сильнее та команда, которая выигрывает на данный момент и данный день, а не те, которые на бумаге считают сильнее. Поэтому всегда верили в победу, да, но не, не, смогли. Но это проблема наша, да, никого другого. И над этим мы должны как бы работать, чтобы на будущем был бы лучший результат. На Еврокубках надо признать, что это была вообще сумасшедшая поддержка, да, что настолько ощутили поддержку трибун, да, что трибуны нас загнали вперед, даже не самые ловкие моменты игры, да, когда у нас нам было некомфортно, но поддержка была очень и очень хорошая, за что огромное спасибо, конечно, за нашим зрителям. Ну что хорошо, что сейчас тоже после последних турах, да, опять же, зритель был в зале, да, мы его шутили, мы его слышали, и для, для нас это очень важно, потому что мы делаем как будто свою работу, но мы же работаем, играем для зрителей, да, чтобы они получили удовольствие от нашей игры. Мы все умники после эпизода, да, но надо быть умным до эпизода, а не после. Поэтому мы спортсмены, а не зрители, да, чтобы осуждать кого-то, там упрекать. Это, это не наше дело, поэтому мы стараемся, чтобы мы были друж дружная команда и чтобы все друг друга поддерживали. Если кто-то начинает думать, что мы чемпионы, это признак не, не, не смелости, а слабости. Мы должны работать и работать. Там просто так чемпионство никто давать не будет. Это тяжелый труд, при том, что регулярный сезон от плей-оффов. Отличает, очень отличается, плюс плей-офф отличается очень от финала. И это поэтапная работа, и тут слабость дать нельзя. Там надо работать и работать. Прикрашайте своє життя незабутніми пригодами. Бажаємо вам багато посміхатись та знаходити вихід з будь-якої ситуації. Цінуйте своїх близьких. І віддавайте їм найкраще. Відкривайте у собі нові можливості та не бійтесь змін. Волейбольний клуб Барком Кажани вітає вас з новим роком та Різдвом. Пройдіть зимові свята із найближчими. Несіть тепло та робіть більше добрих справ. Налаштуйтесь на позитив та вдосконалюйтесь. Долайте перешкоди з легкістю. Працюйте в задоволенні і знаходьте час на відпочинок. Дякуємо, що провели цей рік з нами. Чекаємо на наших матчах вже у новому році.